Отчет об отправке комплекта обжимных гильз для рукавов высокого давления, ну или для шлангов. Здесь представлены 4 наиболее ходовых размеров. Это 14 миллиметров, 15, 16, и 17,5. Это наиболее ходовые размеры. Ну, также имеются гильзы различных размеров. К примеру, для мастеров по кондиционерам. Стандартные шланги для кондиционеров имеют размер, вот такой размер. И под него, под эти шланги, имеются соответствующие гильзы, которые можно приобрести, в том числе в нашем магазине. Ссылка на который будет внизу. Итак, мы комплектуем данный набор по 10 штук каждого размера гильз. Этого вполне практика показывает, что вполне хватает для ремонта. В том числе приобретают для обжима садовых шлангов, капельного полива. Гильзы выдерживают при обжиме гидравлическими кримперами, выдерживают достаточно внушительное давление. Итак, мы их упаковываем. Чтобы не помялись презент в качестве игрушки. Схватываем скотчиком. Ну и вот отправляем через компанию Boxberry. Укладываем все это в пакет. Пакет мы оставляем открытым для того, чтобы показать отправку. Ну вот как-то так.